Вы сейчас, честно, в беспроигрышной ситуации. То есть, какое бы из этих решений вы не выбрали, да, скажем так, вы выиграли. Ну, и это, я думаю, что главное. Да? То есть, мы не выбираем между плохим и хорошим. Мы выбираем между хорошим и хорошим. Это самое главное, что вы должны понимать. Второе, я могу сказать так, что если посмотреть там, первую эмоциональную реакцию, вот, оп, две бумажки, мне, безусловно, больше понравился этот логотип. Почему? Потому что он эмоциональнее, он живее, он, ну, скажем так, в нем больше, не знаю, там, доброты, позитива и уникальности. Если э -э, думать чуть-чуть дальше, да, скажем так, с точки зрения функциональной, то я понимаю, что если мы выбираем систему, то эта система сильнее как система, да, то есть почему? Потому что, как я уже сказал, она легко переходит в 3D. Здесь она может перейти в 3D, но это несколько сложнее. И э, второе, здесь появляется намного больше возможностей для формирования уникального, изменяющегося, но при этом целостного стиля. Поэтому ну, я точно так же, как вы, не могу сказать, что парни, выбираем вот это или девушки, голосуем за это. Скажем так, это действительно должно быть коллегиальное решение и действительно э оно не может быть принято скажем так одним человеком или там, в рамках административного давления. но то, что я могу тоже подчеркнуть я очень рад и э, рад за чернигов, что власть не дистанцируется от этого процесса. почему потому что я год занимаюсь вопросами брендинга э, страны и городов и это критически важно чтобы городу не было все равно. Потому что есть много примеров, когда есть много хороших социальных инициатив, но социальная инициатива имеет предел для развития. Она упирается в потолок, и все равно, скажем так, какое-то решение должно быть принято, и должно быть принято иначе государственное внедрение. Это или это, я могу сказать так, что это там даже менее важно. Как я уже сказал, любое из них будет хорошим. Но вопрос его принять и дальше уже не пытаться бояться того, что кто-то скажет, а, вы знаете, тот логотип был лучше. Всегда, какое бы вы сейчас решение не приняли, у вас будет примерно 50% негативной реакции. Скажут, ну, о чем мы говорили, вы что-то старое, скучное, унылое, хотя здесь такое яркое, эмоциональное и так далее. Ну, и наоборот, да, скажем так. Поэтому, главное, не бойтесь Принимать решение.